рыбаки. Сегодня какое? 11 что ли? Число. И я в Свирице. Страшная ветрюга. Народу мало. Никто не знает, где что клюет. Ну, поэтому иду к Загубе в тростник. Посмотрим, что там у нас. Поклевывает. Может и нифига не поклевывает. Но надежда есть всегда. Так что смотрите, может что поймай сегодня. Так, ну что, время 10 час. Рассвет. Вот я добрался до места уже. Так, здесь двое человек сидит. Там один человек забурился. А народу, в общем-то, никого. Ну и вот здесь посерединке какие-то луночки есть. Ну вот мы попробуем у них тут и половить. Ну вот солнышко встало. А я за час еще даже поклевки не видел. Ветер сильный. Нифига не видно. Но поклевок нет. Не знаю, уходить отсюда или дальше пройти к Загубе. Тут мужики там что-то сидят, вот что-то высиживают. Непонятно что. Чуть подальше в тростник зашли. Ну сейчас еще, может, поглубже зайду в тростник. Посмотрим. Если не будет, пойду ближе к Загубе. Ну что ж, можно меня поздравить. Я все-таки высидел вот такого вот окушочка. Да. Но, во всяком случае, вроде как здесь есть. А мужики ушли. А может, он клевать начал с восходом солнца. Черт его. Ну что, посидим еще. В общем, перешел в другое место. Шел мимо мужчины. Спросил, как дела. Да так, фиговенько, говорит. Заглянул так ему в саночки. Там уже с десяток таких оковалочков, грамм по 300 лежит. Надо здесь попридержаться. Ну, посмотрим. Сейчас вот безуспешно, так сказать, пока мормышу, пока вроде ничего. А так в загашнике один окунь за час-полтора. Да. Ну, что делать? Что ж. Где там этот? Вот второй окушара. Ползает. Опа! Еще один. Опа, пошел клев. Еще один. Слушайте, мелкий, конечно, но дофига. Ну, клев и пока вроде идет. Опустил, даже не трогал, елки-палки. Ну, иди сюда. Вроде пошло, блин, маленько-то, ну. Ну, иди сюда. Давай. Второго поймал сразу же. Давай. Туточки он ходит. Здесь он. Опа. Вот еще поклевочка была. Мелковатый, но фиг с ним. Оп. Еще третий. Мелкий. И камера стала выключаться, блин, зараза. Что за фигня, блин. Вот еще одного откровенную мелочь поймал. Сейчас надо. Опа. Давай, вот, убегай. Давай, бартуха. Давай. Давай. Все. Свалил, короче. И сейчас была классная поклевка. Не знаю. Опа. Чик. Так, только тырк придавил, блин. Опа. Так, иди-ка ты нафиг отсюда. Сейчас еще мы. Вот где-то он. Вот он шарится вот здесь, вот в этих краях, блин. Потихонечку так шарится. Вот уже побольше выпал. Вот это уже такой неплохой для данной местности. Так,
Так, отдай. Опа. Ну вот опять же, одна лунка, один окунь. Здесь было два. Здесь вот, здесь тут побольше. Одна лунка, один окунь. И все вот такими вот каплями выдавливаю из реки окуней. Там просверлю лунку, здесь просверлю по одному. Вот на таком вот протяжении. Вот мы вдвоем здесь с одним мужиком ловим. И все. Там вон двое сидят. А все в основном вот на той стороне торчат. Где-то ниже Лисий, наверное, сколько? Ну, с километр, наверное, где-то. Может, меньше. Погодка просто жуть, просто давит. Ветрище давит просто вообще конкретно сразу весь. Обмерзаешь уже. Уже к черту надоело, блин, замерзли тут, блин. Ну вот, как обычно, не было. Раз. Появился. То с одной стороны лиманчика, то с другой стороны. То есть там одного, здесь одного не было. Раз, бамс, есть. Фиг пойми, бля. Этого окуня по одному, но берет четко. Берет вообще классно, бля. Без обмана. Только тынц и все. Может, сейчас еще один будет. Вроде не было. Хотел переходить. Раз, есть. Мормышка повисела. Раз что-то долбанул. Опа, еще один. Опа, ого. Еще один красавчик. Вот такие вот они. По 100 грамм, елки-палки, вылазят. Вот еще одна лунка и еще один окунек. Тут же замерз. Вот такой вот. 100 грамм. Ну, 150, может. Ну что, солнышко на закат. В небе летит самолетик. А я прощаюсь. Поймал штук 15 окуней. Ну, ветрище, конечно, страшное. Блин, вечно в погоду не попадаю. Вот. Но, в принципе, окунь есть. Окуня дофига. Он просто немножко вялый. Но сегодня поклевки были такие, что 1-2 с лунки, но без обмана. Тынц, все. Сидит, сходов вообще не было никаких вообще абсолютно. Вот. Ну и сейчас походу чуть-чуть густера начала поклевывать. Но закатом, солнышком. Ну это такая пустая рыба. Нафиг она. Так что всем до свидания. Первая рыбалка в этом году. Ну как обычно, штук 15, да. Такие грамм по 100-150. Ничего, еще поймаем. Еще за корюкой поедем. Всем до свидания. Подписывайтесь на мой канал. Спиннинг на свирик. Так, ну и напоследок, конечно, в традицию уже, наверное, входит. Накорми рыжего кота называется. Давай, рыжий, кушай.